Стадион «Спутник» начнут ремонтировать в 2020 году. Выделение средств на него обсудили депутаты городской думы. Сейчас стадион принадлежит Уралвагонзаводу. Ремонтировать его за счет городского бюджета нельзя. Это будет нецелевое использование. Но уже в августе УВЗ планирует передать его на баланс города. Вопрос больной давно уже обсуждается. И я думаю, что все-таки мы пришли пока еще не к единому мнению, но что есть такая возможность эти деньги выделить, чтобы у нас все-таки спортивная школа по футболу занималась на нормальном, искусственном, но хорошем поле. На ремонт стадиона «Спутник» планируется выделить около 15 миллионов рублей. На эти деньги там заменят покрытие из искусственной травы.